книга занимает очень важную роль в моей жизни, потому что я работаю с текстами как таковыми. То есть это, можно сказать, сфера, в которой я постоянно живу и в которой я чувствую себя комфортно. Текстуальная сфера. Но, ну, соответственно, да, книги это то, без чего я не представляю свою самореализацию и свое будущее. Мне кажется, что электронная книга никогда не сможет полностью вытеснить бумажную. Это точно так же, как с появлением интернета не исчезло телевидение, вот, э, с появлением э, цифровой техники э, люди не перестали ходить в кинотеатры для того, чтобы смотреть фильмы на большом экране. Точно так же я считаю, что Бумажная книга, она не исчезнет хотя бы потому, что она своего рода фетиш. Она отсылает к представлениям о чем-то настоящем, что можно потрогать, пощупать, понюхать. Типографская краска, не знаю, структура бумаги. Это все точно так же важно для некоторых ценителей книг. Я считаю, что 90% людей, они склонны к подобному ретроградству. Еще одной причине не смогут занять место потому что во-первых ну в таких странах как украина или белоруссия и другие страны где население делится четко или на очень богатых или на очень бедных но электронные книги они далеко не сразу станут доступными вот это точно так же как айфона который в америке просто обязательные предметы для самого там не знаю последнего бомжа у него будет iphone но в украине это считается предметом роскоши какая-то вот любовь именно к книге как к предмету, которому можно там передавать там, там, коллекционировать. Вот. Но, собственно, по каких-то причинах я не думаю, что все-таки электронные там, книги они смогут полностью вытеснить бумажные. Ну, то есть даже сейчас, да, конечно же, есть возможность там, читать кучу литературы в интернете, а не тратить свои деньги для того, чтобы покупать тоже литературу на книжных рынках. Но все равно люди Делают это. Наверное, не потому, что они глупые, а просто потому, что вот к никому уже на протяжении такого долгого времени формировалось определенное отношение, что просто так вот все изменить из-за появления новой технологии, ну, это невозможно. Ну, может быть, это слишком романтичный взгляд на вещи, но все мои знакомые так делают. То есть интернет и цифровые книги их не удовлетворяют люди будут продолжать ходить в библиотеки. И мне кажется, что вот для этого есть одна из причин, это атмосфера. Ну, то есть мне, например, намного проще работать в неком определенном пространстве, где меня ничто постороннее не отвлекает, где я там, не могу через 10 минут отвлечься там, на телевизор, на то, чтобы сходить покушать, лечь на диван и уснуть. Вот. То есть библиотека, она все-таки располагает к определенному ритму работы, поэтому вот, мне кажется, что хотя бы из-за этого действительно вот, есть смысл сохранить библиотеки, ну, то есть и, опять же, судя по не знаю, студенческой молодежи, они продолжают ходить в библиотеки и сидеть там до 9-10 вечера да, с, с ноутбуками, может быть, даже с теми же электронными книгами, но библиотека им нужна. Библиотеки не утратили свою актуальность. С библиотекой, с книжкой я все.